женщина может, может воевать. Нормально, три года. Я русская. Понимаешь, я не участвовала в Майдане. А вот Крым, конечно, это уже была последняя капля. Павлоград на границе с Донецкой областью. Это шахта. У нас очень много россиян. Ну, раз вам не нравится, ну, вернитесь туда, в Перему, едьте в Комсомольск на Амуру, едьте в свою Москву, ну, куда хотите ну, не надо здесь этого. Федора нашего. Его на КамАЗе тягали по Донецку и вырезанное сердце. Может быть, его я молю Бога, чтобы он вырезал уже мертвым. И вот это, знаете, для меня это было все. подъехал танк с белым флагом, они объявили перемирие. На момент перемирия через 20 минут танк выстрелил. Они не скрывали, что они россияне, они говорили о том, что там и здесь миротворцы. Они все объективно понимали, где они находились. Единственное, что немножко их ошеломило, с, как им подана была информация, что это бандеры. Крепят тех, кто говорит на русском языке. Они в это так настойчиво верили. И это, кстати, сильно спасло муж. У нас почти все были из Донецкой и Луганской области. И прожигали бычками, и прессовали. У нас много ребят, которых сильно били. И начиная от того, что их раздевали. И... Ну, я не хочу рассказать. Машина открыта? Да, конечно, там сидит. Теперь ты в армии. О -о -о. Приходят девчата, которые не готовы к армии. Некоторые пришли замуж. Замуж все классно уйти. Мы не требуем там бронежилеты. Некоторые выразили свое время с вырезами для женщин. Но, тем не менее, хотя бы, бы бытовые условия. Солдат должен отдыхать. Он воюет, он же должен Он должен прийти в человеческие условия. В хороший душ, в хорошую столовую, не нашу полевую. На полевой были кухни? Не хочется выделяться. И так, знаете, как отношения женщинам в армии. Ты хочешь себя доказать как-то, да, в первую очередь. Ну, за себя, за тех девчонок, которые там хотят прийти, их не берут. Что женщина может воевать. Россия! Россия! Он не понимает меня, я не понимаю его. Он разный И он мне прошлой зиму позвонил, говорит, ты в своем уме, как ты можешь стрелять по своему брату? Я говорю, можно мне вопрос задать, а что брат делает здесь, если он живет там, в России? Ты живешь не в Тебе что-то не нравится? Езжай, есть какие проблемы? я не вижу этого. Боюсь признаться, но, в принципе, так и есть. Я перестаю понимать свою дочь, она стала взрослой. Мне вот до сих пор говорят, а что ты до сих пор вот, здесь, в армии? Можно куда-то идти? У нас многие попристраивались, особенно после Иловайска, на фоне вот этой трагедии, крови, жалости людей. Кто в Раде, кто где-то в каких-то фондах. А тут себя ощущаю, знаете, как вот снежный пункт. Кинули по инерции, ты идешь дальше, остановиться не можешь. Как ты пидашь на вину? У тебе ж борги і кредити, у тебе ж дружина і діти. Як ти підеш на війну? Як ти попреш у бій? У тебе ж задишка і нирки, у тебе ж живіт і печінка, як ти попреш у бій. Як ти будеш вбивати, ти ж врізати не вмієш ворожу, ти муху вбити не можеш. Як ти будеш вбивати? Як ти будеш вмирати, ти ж силою духа, кволий, ти ж в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш вмирати? Так я піду на війну, бо є в світі інші кредити. Бо в мене жінка і діти. Так, я піду на війну. Так, я попру у бій, бо м'язи пора розм'яти, бо треба живіт зігнати. Так, я попру у бій. Так, так я буду вбивати, бо бачив я їхні рожі. Це муху я вбити не можу. Так, я буду вбивати. А вмирати я не збираюся, бо в мене борги. Кредити, бо в мене дружина і діти, бо в мене задишка і нирки, бо в мене живіт і печінка, бо врізать не вмію ворожу, бо муху вбити не можу, а Бог то моя Україна. Тож бережи мене, Боже.